Випробовування, роздоріжжя, розгубленість, підтримка, дива, віра, світло, безнадія, страхи, самотність. Надія, радість, нове життя. Належність страх став другом Бога. Вивів мене з долини смертної тіні, у чудове своє світло. Хвороба туберкульоз, зцілення. Сором почуття провини залежність, відновлення гідності ідентичність в Христі. були жінати. Были в поиске церкви, и я не был с Господом. Господь создал нашу семью, Господь привел нас в церковь, и Господь коснулся меня и показал мне путь. Образа на батька прощения. Гороба, И в завершении всего этого я бы хотел вам зачитать краткий стих, который я написал. Это мой был самый первый стих после того, когда я слился. Раньше я думал, что знаю я Бога. Я про него был наслышан немного. И раньше грешил я как-то спокойно, не понимал, Иисусу ведь больно. Он знает, какой дорогой я шел, и грех не давал, чтоб Христа я нашел. Там тьма окружала повсюду меня, как выйти не знал из мирского огня. Но светом своим меня Бог озарил, на праведный путь мне глаза Он открыл. С мирскими грехами не хочу я дружить, хочу только Богу Иисусу служить. Я славить Его буду день ото дня за то, что Он спас от мирского огня. Теперь я могу всем вам смело сказать, что Бог дает силы, чтобы грех побеждать. Слава Богу!